Всем привет, это мое доброе утро из моего садика. Вот здесь у меня, видите, фонтанчик, вот тут ручеечек, вот там он течет, пенечки я сделал в этом году самодельные, все вон там будет вытекать. Вот у меня такой вход в сад будет у меня здесь. Вот видите, там дальше мой сарайчик, а там в конце, вон там я сейчас доделываю, достраиваю, еще не покрашено, будет у меня камин, будет у меня огонь, вода, камень, и наверху у меня люди. Всем хорошего дня, пока-пока. Всем привет, это мой сарайчик, тут такая рабочая зона, я тут его удлиняю, пристраиваю. И вот здесь хочу показать, я сейчас собираюсь сделать камин. Сегодня, наверное, привезу кирпич, будет у меня еще огонь. Пойду смотреть.
сейчас выглядит моя стройка. Вчера, видите, уже попробовал, как дымочек идет в топке. И вчера сделал одно из перекрытий. Интересная штука делать коробку в коробке. А видите, здесь базальтовое перекрытие у меня между двумя кирпичами, между облицовкой. Вот это называется шамотный кирпич.
Попробую, думаю, запишу вот такое видео около камина. Может быть, какой-то такой рилс. Что я хочу сказать, а вернее даже хочу показать. Наверняка каждый из вас испытывает в какой-то момент боль. Да? Либо головная, либо там суставы болят, где-то в теле что-то болит. Вот прям именно про боль. Я хочу вам показать технику по работе с болью. Я и сам пользуюсь больше 10 лет уже, наверное. Творит она чудеса, и на самом деле она элементарная. Корнями она уходит куда-то там в тысячелетие. Это не мною придумано, естественно. А называется она промывка в 3 водах. Сначала что нужно сделать? Сначала определиться, где находится боль. Сама боль, где располагается в теле. Ну, давайте возьмем на примере такой самый, наверное, банальный, простой головной боли. Если определили, что у вас головная боль, определите в каком месте. Височная, да, область, затылок. Нашли ее и представьте, как бы переведите ее в разряд картинки. Вот на что она была бы похожа, если бы она была на что-то похоже. Она большая, маленькая, средняя, по цвету, по форме, какая бы она была. После того, как вы ее нашли, определились, опредметьте ее и по шкале от 0 до 10 определите ее интенсивность. Вот насколько она беспокоит, тревожит от 0 до 10. Где 0 абсолютно не беспокоит, то есть, да, спокойное, нормальное, ровное состояние. 10 это максимальная боль. Да, определите для себя вот на старте, как она выглядит и насколько тревожит от 0 до 10. И если готовы, то представьте, что вы 2 руки выложили на одну любую руку без разницы какую. Представьте, что появилась эта боль. Вот вы ее увидели, она у вас на руке. После этого возьмите и поднесите к носу и вдохните, понюхайте, чем бы она пахла, если бы она чем-то пахла. Вот первый запах какой. Не удивляйтесь, бывают и там и не знаю, носки, зубная паста, глина, земля сырая, прелости какие-то, может быть, неприятные запахи. Не удивляйтесь этому. Потом еще раз поднесите, глубоко вдохните и почувствуйте следующий запах. Можете записать, можете не записать. Вот таким образом, то есть потом еще раз, 3-й раз вдохнули. Донюхиваете до свежего запаха, до озона. Обычно свежескошенная трава, такой морской бриз какой-нибудь. Как только запахла боль свежестью, опять обратите внимание на себя и посмотрите, что с болью. И померите ее интенсивность от 0 до 10. Надеюсь, у вас у всех получилось. Техника элементарная, простая, действенная, эффективная. Пользуйтесь для себя и для других. Тоже помогайте людям. Все, спасибо. Это все, что я хотел сказать сегодня, сидя у камина, у себя в летнем офисе. Все, всем пока-пока. Будьте здоровы. Желаю всем удачи, хорошего дня.